Воссоздать каменные постройки Джайрасского района. С этой задачей на территории горной части республики уже второй год работает группа реставраторов из Петербурга. Проект по возрождению тейповых и национальных селений древности реализуется благотворительным фондом известного мецената. Благодаря договоренностям главы республики Махмута Макшариповича Калиматова и президента группы «Сафмар» Михаила Саварбековича Гуцериева в горной части республики идет паспортизация объектов культурного наследия. Нам очень приятно, что глава республики понимает всю значимость этих работ, как для нынешнего, так и для будущих поколений, оказывает всю необходимую поддержку и помощь. Задача стоит не только восстановить каменные башни. Прежде чем приступить к реставрации, необходимо провести комплекс изыскательских работ. Представители АСМ Групп, которым поручили эту миссию, должны выявить и учесть каждый элемент башенного комплекса. Боевая или полубоевая башня, жилые постройки, могильники, захоронения. Ни один объект не должен быть упущен. В конце прошлого года стартовала огромная, амбициозная программа по выявлению всех построек в горной и на равнинной частях Республики Ингушетия. Это правильно, это очень правильно, потому что на сегодняшний день я очень много с кем общался, сам работаю здесь уже больше 2 лет. Ни один человек, местный человек, не может взять и сказать точное количество башен. По существующим реестрам на учете стоит 2600 ориентировочно построек. Это и башни, и склепы, и в том числе и стелы. Поэтому в первую очередь благодаря правительству республики, благотворительному фондам Сафмар и Возрождение, собственно, запущена вот эта программа, которая состоит из 3 основных блоков. Первый блок – это полевые работы, собственно, то, что мы можем увидеть сегодня. При работе используют специальную дорогую аппаратуру, в том числе сканер, который делает точные обмеры всех объектов. Это позволяет создать 3D-модель башен и других построек, чтобы сохранить на будущее ее существующий вид. Соответственно, это оборудование, это сканер крутится по оси, значит, и в той модели трехмерной, которая будет в итоге по этой башне, можно будет ее приблизить, отдалить, посмотреть снаружи, посмотреть изнутри, увидеть каждый камень, каждую трещину. И приблизить до такой степени, что, соответственно, мы увидим любые вкрапления в раствор. Это все будет видно. И вот это очень важная информация. Это нужно в первую очередь для того, чтобы правильно сделать проект реставрации. Это раз, да, это обязательный этап для проекта реставрации. Вот. Для того, чтобы любой, преобразовав, это легко делается, в другую программу, мог элементарно снимать любые размеры. Тыкнул здесь, у тебя сразу вылезает размер. Вот. И, конечно, это нужно для того, что если, не дай бог, что-то произойдет с этой башней, упадет любой из камней или упадет кусок стены, имея вот эту модель, можно было отыскать эти камни, почистить их и поставить обратно на свое родное место. Красными флажками специалисты отмечают место расположения объекта. По ходу исследования здесь находят все больше новых построек. На территории башенного комплекса Салги, где проходят работы, в реестре значилось около 20 строений. Теперь же их более 80, то есть в 4 раза больше. В реестре вообще ничего не было. Вот эти все... Только одна жилая башня. В реестре вот этих построек, основание этих построек нигде не указано. Если мы посмотрим чуть вдоль, мы видим вот эту заградительную стену. У нас никогда вот эти объекты, а эти объекты, им более 200-300 лет, вот этим заградительным стенам, она есть. Вот сейчас мы все эти объекты, которые ценны для нас, это комплекс, это зодчество, да,
чтобы они все, что тут было, все, что было учтено. И наша задача, я как представитель заповедника говорю, чтобы ни одна значимая камушка не была упущена, и все было учтено. В своей работе специалисты используют не только современные технологии, помогают в этом и старые фотографии, рисунки и заметки путешественников. В планах сотрудничества и работа не только в регионах и городах России, но и в других странах. Все архивы Петербурга, Москвы, к сожалению, очень мало, но мы обойдем и получим информацию во всех архивах Ингушетии. Это Осетия, как бы там ни было. Предполагаю, у них в архивах лежит много информации. Постараемся забрать. Чеченская республика, там есть информация по Ингушетии. Это обязательно Грузия и Армения. Вот по вот этим ближним городам и странам мы, естественно, отработаем. Плюс мы взяли и подключили своих давних знакомых, которые уже начали работать в библиотеках Бостона, это Америка, Гарвардский университет, потому что очень много дореволюционных изданий было увезено из молодой страны ровно 100 лет назад. Мы уже выявили часть этих изданий. Там стоит лого Гарварда, мы понимаем, что они там хранятся. Это не одна книга, это десятки книг. И, соответственно, мы их тоже откопируем, и все это будет. Плюс к этому мы уже начали наводить мосты с библиотеками и архивами в Франции и Германии. Поэтому планируем охватить в том числе и Европу. Башенный комплекс Салги находится в паре километрах от Цейламского перевала.